Всем доброе утро. Сегодня у нас воскресенье. По-моему, так, сегодня 10 ноября. И я сейчас нахожусь в своей комнате. Не в своей, а в рабочей комнате. Вот, буду гладить. Значит, у меня вот такая вот корзина с бельем. И вот такая. Две корзины. Глажу я. Я уже делала видео с обзором на утюг. Это парогенератор. Вот. Ровно год, наверное, ему, я думаю. И сейчас я оставлю свой отзыв. Значит, в принципе, напомню, да, что утюг, у него нет регулятора температур. То есть он автоматически настраивается под ткань. И то есть к любой ткани, неважно, шелк это или джинс, глажка идет в принципе за счет пара. Да? Вот. И здесь вот есть кнопочка. Вот он накачивает воду сейчас. Так вот он гудит. Вот, и потом на кнопочку нажимаешь, пар выходит. Есть вертикальный пар, тоже я его пробовала, классная штука. Например, что-то не может такое разгладить, да, что нужно ложить, что нужно в расправленном состоянии, оно тоже хорошо разглаживает. И после первого моего применения этого утюга я подумала, как я жила без него раньше. Потому что действительно разглаживает любые складки и любую ткань без опасений ее повредить. То есть такой умный гаджет домашний. Ну да, единственное, что вот этот звук постоянно, ну как не постоянно, а периодически, да, когда он накачивает воду для того, чтобы преобразовать в пар. Тут вот такой шланг, он горячий, и поступает вода или пар. Я не знаю технических особенностей, как это все работает. Мне нравится результат. Он не тяжелый, этот утюг, если сравнивать, например, с утюгом, в который заливалась вода. У меня до этого был тоже Тефаль, только внутрь, как у всех утюгов, заливалась вода, он был тяжелый. То есть, если гору переглаживаешь, потом стоишь, у тебя просто нет руки, да, можно так сказать. Вот. Ну все, буду гладить. Männer können zu einem Preis von 3 € gekauft werden. Gerne nehmen wir natürlich eine Spende entgegen, dass der Wegmann vielleicht für 3,50 € oder was Sie spenden möchten, gekauft wird. Wir möchten nämlich, so wie es St. Martin jedes Jahr macht, diese Spende an die Hilfsgruppe Eifel übergeben. Это специально вот наряжают на улице, именно когда идет вот этот вот цуг, Мартинсцуг, такими фонариками. Сейчас мы вот идем все. Да у меня потрогай, мама. Давай я погрею тебя. Давай, снимай перчатки. Не, не надо перчатки.
Эту я знаю, математику. Давай, пой. Ты бабе под ноги идешь. Сонь. Сюда вот к нам поворачивать, вон наш дом. Прям поют. Ну. Сант-Мартин, Сант-Мартин. Да. Она не верит. Guck mal, da steht Joel am Feuer. Komm, bekommt er ein bisschen was. Kannst du auch mal ein bisschen bewegen. Иди к Соне вон туда. Встань. Дальше пойдем. Ну, Соня тоже говорит, так Бекмана охота, говорит, по дороге поесть. Я говорю, ну. Что ты сфоткал? Ну, у нас когда видишь, будет гореть. Сейчас рисуешь. Да, ты еще нельзя не получить. Иди с папой. Ну да, сейчас начнется. Смотри, как красиво в воде. Да не бойся, тут он пожарный. Отсчитывай, отсчитывай. Так, вот такие вот нам Векманы дали. Один бесплатно, так как мы живем в этой деревне. И один 3 евро. Он просто большой вообще. Вот кружка. Что, купили тут Бетсона?